Сегодня у нас в гостях Николай Семенов. Хороший, интересный человек. В гостях у Митрофановны, я бы сказал. И когда артиста представляют на сцене, о нем говорят все, что он заслужил в этой жизни. А он, Николай, заслужил очень многого. Я двумя словами не скажу. Сережа, пожалуйста, Клубный прочитай. работник высшей квалификации, хореограф, певец, музыкант, автор-исполнитель, магистр экономики, кандидат философских наук, подполковник запаса, ветеран военной службы, доцент кафедры экономики МИАСского филиала Челябинского государственного университета, руководитель кружка юных гармонистов Подгорно, Центра досуга, строитель город МИАС. А я бы сказал просто гармонист, баянист, композитор. И прекрасный человек. Об этом мы сейчас и поговорим. Здравствуй, Николай. Здравствуй, Николай. Добрый день. Николай, ну мы с тобой знакомы очень давно, но мне вот интересно, как получилось так, что ты в руки взял гармонь? И тому причиной, я понимаю, что скорее всего это родители, дедушка, бабушка, история. Вот в двух словах не получится, наверное, но расскажи, просто интересно. Ну, если в 3 словах, Геннадий, да? Была гармошка у меня у двоюродного брата Виктора Епифанова. Вот. Он уезжал на работу. А я маленький, мне 6 лет, я тянусь, а тетушка, значит, его мама, она меня все время по рукам била. Не бери гармошку, а ты запретный плод-то сладок. Конечно. Хочется. И вот я ей тягал, играть-то не умею. Ну, как-то она пожаловалась своему сыну Виктору, моему брату, и говорит, ну, покажи хоть ты ему чего-нибудь-то. И вот он мне показал одну мелодию, вторую мелодию, и все, и поехало, пошло. Ну, кроме того, вот ты спросил про бабушку. Дед Афанасий Григорьевич Епифанов был гармонистом и балалайшником. Вот откуда все пошло. И сетский казак. Потом в Кундровах жил с казаками, там они играли, и золотишко мыли в свое время. В общем, интересная история. Бабушка, его жена, Мария Матвеевна, она вот сочинительница и сказительница, и фольклор. Ну вот, наверное, вот вокал-то, наверное, от бабушки, да, Вокал и от творческий. мамы. От мамы? От мамы. Вон она как. Мама-то на гармошке, на балалайке и дроби выбивала, и частушки пела. И вот когда она запоет, бывало, когда уборка у нее там дома, да, и она запоет, Алевтина Афанасьева, у меня сердце щемит, плакать хочется. И вот с тех пор, как мама пела, она, кстати говоря, привела мне в 7 лет или в 8 даже, привела чувство терции, мы с ней ой, мороз, я уши затыкал. Вот мама меня научила с голоса петь. Николай, мы знаем, что вы владеете несколькими инструментами. Может быть, мы продемонстрируем нашим телезрителям какие-то? Ну, первым делом была балалайка, еще до гармошки была балалайка. Мама играла вот так вот, например, мама играла Подгорную. Ну и там еще бабушку я потом спою. Тут же спою бабушку, как бабушка пела. Ты подгорна, широкая улица, под тебе никто не ходит, ни петух, ни курица. Если курица пройдет, то петух с ума сойдет. Ходи, изба, ходи, хата, ходи, курица мохнат, ходи, едок, ходи так, ходи, едок, и вот так. А бабушка пела: из-за лесу, из-за гор, где дядюшка Егор, он носимый на телег, на скрипучей лошади, топорищем потянулся, лыка запой загнул, сапоги на растопашку, пинжик на босу ногу, и все вместе: ходи, изба, ходи, хата, ну и так далее. Ну здорово. Я знаю, Николай, что ты закончил культурно-просветительное училище и первое твое профессиональное образование как танцор, народник, да. Правильно? Да. Вот это вот народное творчество, танцевальное особенно, оно вот в тебе сидит, у тебя осанка, посадка такая, значит, песни. Ну, я думаю, что танцевальные вот наигрыши, вот балалайку взял, а под гармонь, и гармонь, наверное, тоже пригодилась ведь в культпросветучилище. Да, конечно, пригодилась, и тем более, что вот я опять продолжу тему. Да, вот, хорошо. Мама играла вот эти вот улочные... То есть взял вот эти наигрыши где-то. Я тебе помогу. Да. Я только спасибо скажи, Сереж. У нас рояль за кустом всегда припасен. Так что он будет помогать, а не мешать. Договорились.